я думаю, там наоборот, вы неправильно говорите, что вопросов, наверное, не возник. Это действительно нужно, чтобы как можно больше сейчас мы застолбили проект, на счете на то, не, что нет, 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 уже, да, мы уже готовим, готовим пакет. Да, готовим готовим да, да, пакет да, на сегодняшний день. Я, я не может, думаю, что, что депутатский корпус. Нет, будет само собой, я тоже не понимаю. Я, я имею в виду, что, что сейчас я на сейчас на следующее, что сейчас есть возможность включиться в процесс и ну, необходимо по формированию графика работ, по домовым квартальным этим дорогам. Почему? Потому что много вопросов, почему именно это не та. Понятно, что все желания выполнить сразу сложно. в да, Завод да. сделать то, что председатель да. делает. Ну, поэтому, конечно, кое-кто обижается, но я в таком случае ничего, что не успеем сегодня, в этом году, весной, осенью, будем являться. Да. Будем. Ну, у меня два вопроса, которые требует э, определенного решения. У нас идет по Жукову, то, что я говорил. Восхищение. Детворов в школу ходит. Первая, вторая света. Света нет. Я уже договорился, нашли светильники бесплатно, отдаем такого же типа светильники, как были установлены. Там единственное, что нужно, два километра провода. Подключение. Давайте смотрите. У меня вот смотрите, когда не очередная сессия, мы собираемся. Все, депутаты приходят, голосуют. Сделайте, пожалуйста, три учебных заведения. Техникум раз, лицей два, школа три. Это не вся Виктор все правильно вы говорите, дело на Только вопрос. Вы ищете светильники, а... Я нашел. Закусите, я нашел. Вы уверены, что ваша улица не включена по Невкам? Нет, она... Причем тут зона НЕФКА, проект, четыре улицы освещения по железнодорожному, Но, железнодорожному дорогу, да, которые включили уже по программам. Еще раз, уверены, что она не включена. Выщите провода, там есть то у нас сейчас из инвестиционного Алла скажите, пожалуйста, по ЖД у вас есть перечень улиц по ЖД? Да у да, нас нет, но ну, мы отвечали вам. Кто что отвечает? Да, да, слушайте, подождите. включена. Да. Пока вы ищете провода, а надо просто немножко подождать, проходе, и все будет. Понимаете, ну не нужно уже дополнительно, а так Да, все нормально, да, уже, уже деньги выделены, уже для уже договор подписан, а вы провода ищете. Ну, а да не да, провода да, я да, еще я да, нашел, да, светильник. Еще раз вам говорят, вам да, поменяют, да, все сделают. Вы видите, да, все Теперь второй вопрос. Уже, да, по, ямочному, по ямочному ремонту. Там же вообще невозможно пройти. По года ямочному сделать. Ну не в этом году. Я понимаю, нет в этом году нет. Нет, не так сделайте не не хоть ямочный ремонт хотя бы, чтобы дырочки золотать. Виктор Петрович, процедура. Да хотя Мы же зимой будем возить. Текущее, текущее, содержание не требует процедуры. Текущее содержание ямочного ремонта. Там процедура не нужна. Просто э, сделать ямочный ремонт. Это вот, <прокодил> вот, Не вот, <просто>. вот, <скажите>, <прокодил> а <прокодил> Это вот, вот, это вот, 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 не не нужно. Но Прозора нужно. Ну вы меня спросите, вам расскажу. А да я вам надо. расскажу. Проект не нужен, а Прозора нужно пройти все равно. там того Ямочного ремонта на 15-20 тысяч. Да что вы головой киваете? Ну что я вам киваю? Потому, что, потому что до 50 тысяч проект не нужен, Прозора не нужно. Мы с вами говорили. 10 тысяч. Мы уже голосовали за 10 тысяч. Не вы, а вы. верните на землю, давайте. Будете потом обижаться. Там же там принято решение. Это ж не мне нужно, людям. вы людям обещали, там, я мы сделал, это делали, то, что я обещал, мы... я сделаю. Мы это с мамой вместе были. я то, что обещал, то сделаю. Вам это не делать, то, что мы обещали. обещали. А главное, то, что вы сделали, то, что вы обещали. Я сделаю то, что обещал. И я значит, не Да можно, я сделал. Ты мне эту должность, я тоже сделал. И тоже сказал, хорошо я сделаю. Ну и теперь второй вопрос. Это вопрос касается водоснабжения. Сегодня вы Я писал по вопросу проектирования. Экспертизу прошли, все прошли. Тебя, э, Семеновку тоже все сделали. Деньги заплатили за экспертизу. проектно документация есть. Вы мне отвечаете, что сегодня проблема с газом, одна из энергетических проблем, которая сегодня будет решена. Сегодня не актуально. Сегодня нужно что переходить? На альтернативные виды топлива. А какие там альтернативные виды, виды топлива, если бабушки... 70 по 80 лет. Ну что вы вздыхаете? Вы зайдите к ним и попробуйте, считаю, попробуйте это все и дело на тактике. В... В... А что, вар? что, вариант? Я вариант предлагаю. Иди Они иди сегодня вар? должны а сделать раз. Да. А Подождите, если по, по субсидиям люди могут Тогда нормально то есть, взаимоотношения строить с Гурганом, Если будет субсидия, они если все за договор оформленный на нее, она не попадет под субсидию. Вы знаете вы? Да я знаю об но этом хорошо. Субсидия. Я, не вы говорю о голове. Нет, ну здесь, бабушки Алексей, все. я же говорю голове. Вы голова? Я одно не понял. Я задаю вопрос голове. Вы, если вы голова, отвечаете. Питрой, ты пей, да нет, ну зачем? Зачем вы это говорите? Я Питр, вам, Питр, вам говорю еще. ну давайте так, отвечать да не надо, во-первых. Чуть-чуть потише. Чуть-чуть потише. Я пытаюсь вам Значит, довести, что? я вам, что я вам, я вам отвечаю. что на железнодорожном микрорайоне будет сделана Жукова и будет освещена она. Просто надо немножко подождать. Не только жукова у нас без света и без ямы. Вы сами знаете, на сессии приходите, на аппаратном сидите, видите, какие вопросы поднимаются и по слакуроду в том числе и так далее. За, за полгода сделать невозможно все. При том финансировании, которое у нас есть. Будет сделано? Будет. Еще раз говорю. И освещена будет. А по газоснабжению вопрос не зависящий от головы во многих параметрах. Назначение субсидий и так далее. Есть там правильно э, э, говорить говорит депутат Яковенко о том, что не есть вещи независимые, пропорционально, как вы хотите преподнести. Ну, пытайтесь. Так, все у нас? Все? Вон есть? Нет. Нет. Сейчас будет. Не будет. Да. Я пока форума нету, я хотел депутатам поставить определенный инсайдерский информационный письмо, которое было составлено Державным предприятием Донбасс Информресурсы 21.09.2016 года. Но если не вчеречисто, то это вот Смысл в том, что Донбасс Информресурсы по обслуживанию светофорных объектов на сегодняшний день закончили в полном объеме работы, на которые, эти деньги, которые были выделены городским советом. С октября месяца, то, сейчас октябрь, ноябрь, декабрь, денег на обслуживание пешеходных объектов нет. И они предупреждают, что в связи этим мы прекращаем обслуживание, завтра, грубо говоря, если завтра ломается светофор, никто им менять лампочки там уже не У меня вопрос. Инициаторская информация, это что значит? Это письмо, копия письма, которое было направлено в Советском совету. А что на инсайдерская? Я копию взял, я почему-то не Я официально ее взял, я подошел в Донбасс информресурс, ее да. От какого числа письмо? Я, к сожалению, на сегодняшний день не встретился еще с руководителем этого предприятия, потому что у нас много спорных вопросов, я и говорил. касательно ограждений, которые там многие считают, что они наши, да, там городские, касательно светофоров, касательно знаков. Поэтому я бы думаю, что может быть есть смысл не городскому голове пообщаться, а пригласить руководителя этой структуры на комиссию, профильную ЖКХ, там, а может быть, на общее пообщаться, скажем так, с депутатами в том числе, чтобы данная информация не была интайдерской. Почему? Потому что ну, сейчас просто, еще раз говорю, не готов я был, сейчас бы пригласил специалистов и наших, э, мы бы подискутировали. Поэтому давайте принесем вот это общение в не я сейчас. Я хочу просто поставить бизнес, чтобы меня? нет. И депутаты, а в том числе, они, в принципе, перестают обслуживать сейчас светофорные объекты. Ну, хотелось бы задать, вообще обслуживали ли они их в течение этого года или нет? Но это вопрос уже о от договорных отношений, которые мы заключали с ними. А И в рамках договорных нет, отношений что? нужно спрашивать, обслуживали ли они, это либо нет. Это не веруют. Веруют. Я еще раз говорю, они просят определенную сумму денег, нужно естественно разобраться. Нужна эта сумма денег, не такая. То есть этим вопросом нужно заниматься. Но, значит, значит, смотрите, раз. давайте так, она безусловно нужна. Мы, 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 мы же не против того, чтобы светофоры у нас работали, правильно? Конечно. Правильно. Да? Вопрос в другом, что у нас получается зависимость полная от этой структуры. Почему? Потому что мы можем самостоятельно своему коммунальному предприятию в свое время делегировать по установке знаков. Да? У нас водопонижение занимается установкой знаков. У нас почему-то, ну как бы опять, не хочу это приводить из телефонные разговоры, передавать ну, мои с там. Звучат да? претензии, что они знаки наши уберут, потому что там должны стать их знаки. Ну, в общем, деле шкуру убитого медведя, хотя, вроде бы, как должны действовать в, направ... в одном направлении, да, поэтому я предлагаю, давайте пока не обсуждать там информацию, не инсайдерскую, приглашаем на общение с депутатами, вырабатываем какой-то механизм, программу совместную, если совместно, потому что я бы, честно говоря, наверное, все-таки забирал бы это все в ведение хозяйства, в коммунальную, но у них нет желания этого делать, потому что мы понимаем, что это коммунальное предприятие в свое время было создано при облаках, ну, там, ГАИ, да, державные. Теперь это есть у них там областные подразделения. Понятно, что там люди получают и зарплаты, и определенные ну, финансирования иногда получают, и в рамках этого финансирования производят какие-то работы. Они не совсем координируются, может быть, сейчас с нашими уже потребностями, то, что мы хотим. Поэтому работать надо. На 2017 год однозначно надо вырабатывать там стратегию совместно два вопроса. Первый. Три метра. Да. Каким образом вам будет обслуживать этот электропорный объект? Я не говорю, что сейчас... Давайте сначала, смотрите. Никто не знает, вот я сейчас вам не готов ответить, да? А, Соответствует истине, вот даже эта информация. Послушайте, письмо то официальное, но вопрос в другом. Каких объемов было сделано? Какое было финансирование именно на что? Какой городской совет выделил это финансирование? Какие формы закрыты по работам? Мы сейчас говорим ни о чем, правильно? Об этом же речь. Так вот я об этом вам и говорю. Давайте сейчас не дискутировать. В рамках чего? Вы говорите, мы создадим. Кто мы создадим, не создадим, я приглашу вас, вас на комиссию, пригласим человека, когда он сможет приехать, и пообщаемся. <соцентрический> что вы <от> меня хотите сейчас? <соцентрический> Давайте, Давайте мы определим. Значит, калабка калабка, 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 этот, иначе, этот, иначе, этот вопрос возникает постоянно и ежегодно. И нам не один раз и светофор отключали, ни один раз прекращали обслуживать, находили деньги, определялись и снова работали. Поэтому вопрос есть? будем решать. А сейчас у меня предложение перейти в заседание комиссии по вопросам бюджета и финансовой политики. Форум комиссии есть, поэтому какие будут предложения у депутатов? А потом будем обсуждать. Какие предложения? Есть предложения, значит. Кто за, прошу голосовать. Кто против? что здесь Значит, повестка дня у вас всех роздана. Какие будут предложения, замечания по повестке дня? Я через сессии. Нет. Кто за то, чтобы принять данную повестку дня, прошу голосовать. Кто против, кто воздержался, понимает. Переходим к рассмотрению первого вопроса повестки дня. Про внесение змин до решения Мирской Рады, про затверждение целевой программы развития физической культуры спорт в миссию славянскую на 2012-2016 год. Александр Михайлович. Позвольте, Владимир Михайлович, пожалуй, депутаты, в виде обосправки нового спорта. подготовлено проект решения про внесение в Миндзен и вступление в программу развития личной территории транспорта. Данным решением предотвращается дополнительная программа с двумя пунктами, Тобто, заходы. 14 матеріально технічне забезпечення сфери фізичної культури та спорту, да повністю пунктами 66.2 це виготовлення проєктно кошторисної документації на будівництво підйомника для інвалідів в комунальному закладі фізкультурно-здоровського комплексу Слаянська, це басейн, на що передбачається 40 тисяч гривень. І пунктом 66.3 придбання меблів обладнання артехніки та предметів довгострокового користування для ДСШ. То на це передбачається, планується 200 тисяч гривень. Зазначу, що даний проєкт рішення не потребує додаткового фінансування з місцевого бюджету, адже ці кошти, які закладаються в програму, вони ну, зекономлені, наприклад, той же самий 200 тисяч гривень на придбання меблів. Нам на ремонт спортивної зали було виділено 1 млн 267 тисяч гривень. Через систему Прозора ми вийшли на мільйон. Гривень, зараз уже укладена угода с подрядником, начнутся ну, работы, то есть у нас ну, 200 тысяч гривен есть экономия. И чтобы уже, так сказать, завершить картинку будильництва спортивного объекта, ну, необходимо поменять и шкафчики в и ну, вот такие побутовые вещи, которые относятся к этому. А 40 тысяч гривен для строительства объемника, ну, это нагальная потреба, которая существует на протяжении многих лет которая у нас вместе занимается а, членів частью паралитической сберной команды Украины, которая представляет Донецкую область и Средиземный просто необходимо. необходимо. Так, если бы а есть, а того, была система фильтрации. фильтрации? Система фильтрации, вы выделили нам деньги на разработку проектной качественной да. документации, сейчас идут предпроектные подготовительные работы по поводу ну, составления именно проекта, пока изучается соответствие новой системы, которую мы предполагаем для нашего бассейна. Как только сколько примерно по времени это Я думаю, до конца ноября, к началу декабря мы будем иметь уже готовый проект на руках. И уже будем готовы? к что Закладывать, деньги на 17 год, да. на саму уже непосредственно. Да? Так, какие еще пытания есть? да, <плес>

Кто против, кто воздержался, принимайте. Переходим дорога, до розгляду другого питания. Про делегирование повноважений щодо визначення замовника. В объектах и заходах міста Славянска затверджено розпорядком главы Державной администрации керівника областной військовой цивильной администрации от 4 7. 16 года. Алла Миколаевна, будь ласка. Управління інвестицій підготувало проєкт рішення про договорування повноважень щодо визначення замовника по об'єктах і заходах міста Слов'янська, затверджених розпорядженням міського голови номер 548 цього року відмінено. Даним проектом рішення передбачається передати повноваження, пов'язані... Щодо визначення замовника на виконання робіт пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, капітальним ремонтом, придбанням обладнання, статування до Донецької обласної адміністрації і обласної військово-цивільної адміністрації. Я хочу зазначити на те, що розпорядження 548 до нього вже внесені зміни. Зміни розсутні касаються. Нашого міста в тому числі це розпорядження 754 з 2 вересня цього року. В цьому розпорядженні у Слов'янська 56 об'єктів і заходів на загальну суму, ну, як ми називаємо проєкти їх інвестиційні, на загальну суму близько 188 млн грн. По всіх об'єктах і заходах практично у нас є проєктна документація. 51 є експортний задітний по п'яти об'єктам ще ведеться робота, зокрема сідні школа номер 13 бібліотеках, в процесі розробка проєктної документації, що стосується реконструкції центральної площади, адміністративних будівлі і ще одного заходу, і проєктів немає. Но ну, продолжается процесс внесения изменений, у нас появляются и а, еще будет... Ага, по 13 школе, уточните. по 13 школе. А почему информация у вас, что ее нет, то есть какие-то да, она есть? Ну сегодня мы связывались с управлением освиты и они сказали, что на руках еще не ну, сейчас уберем все. Там еще закупки, ну это перед заседанием. І ще хочу звернути вашу увагу, що цим рішенням передбачається скасувати рішення, рішення яке приймали по віддаванні повноважень 29.07.016 року. І ми передавали, тоді ви прийняли рішення передати повноваження департаменту капітального дівництва у адміністрації. Зараз ми передаємо повноваження взагалі адміністрації обласні. Нет, нет. Я Вопросы есть. А скажите, по бульварной улице передана об, администрации, военно-гражданской администрации водопровод. Труба уже там два года вот так торчит водопроводная, да, возле троллейбусного управления. Вот ее как делаться поваловая, вот так как за, так бросили этот водопровод, так он лежит, а так, как раз там, где бульварная 4, вот этот кусок что там из этого? прямо ответить. Я знаю то, что у нас 23 проекта в разделе водоподачи водоведения. Куда он входит, в какой проект закрыт, а? такая не, я не я В нас для звучит, а что внутри проекта я не знаю. Какие еще вопросы, товарищ Николаевич? Вы только что сказали, что я читал, эти проекты, у вас вот первый год он был в на каких-то границах, где определенный объем а, машин. Вот эти проекты, которые готовились, я так понимаю, готовился к вводу канала, водовидведению и так далее, Да. Вы сегодня сказали что, что, про снижение тех проектов, которые уже согласованы, на которых уже есть выставки. И как проект мы явили уже, 51-103 130. Нет, Дело в том, что каждое распоряжение, оно определяет, какие проекты обстоятельства, какие нет. Вот в этом распоряжении, последнее распоряжение, которое 754 от, от 2 сентября, -го у города Славянска 56 проектов. Вот, теперь 56 проектов. То есть сейчас мы можем, в принципе, рассчитывать на реализацию 56 проектов за деньги, которые в области. Да, конечно.

Нет а вопрос, нет. у меня вопрос такой. Перечень объектов мы согласуем, которые передаются от областной державной администрации. Где этот перечень? Тут я его не вижу. На путь. На путь. На путь. Он, на он, он есть. На он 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 есть. Он когда в прошлый есть. раз давали или когда? Вчера. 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 Есть, есть. не стал потому что этот перечень утвержден распоряжением Он уже нет. Для среднего депутата. Есть. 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 Есть предложение рекомендовать, господин. Кто за, прошу голосовать. Кто против? Кто воздержался, принимали. Да, таким образом, вопросы, предлагаемые для вынесения на неочередную сессию рассмотрены. В нашей комиссии какие будут предложения?